З'явився лічильник, газ подорожчав. В місті продовжується конфлікт мешканців з газовиками через те, що Дніпропетровськгаз газ встановлює на будинках лічильники побудинкового обліку. По-перше, не питаючи згоди мешканців. По-друге, рахує загальний обсяг використаного газу і розкидає порівну на всіх мешканців. Тож людям доводиться сплачувати і за себе, і за сусіда. І це обурює громаду. Тож п'ятницю в міськвиконкомі відбулася зустріч жовтоводців з представниками Дніпропетровськгазу. Є закон. В цьому законі є пункт, який передбачає установку по поквартирних счетчиків. за счет средств э, тех организаций, которые занимаются распределением газа на данной территории, на подконтрольной территории. Вот. Кроме того, есть подзаконные нормативные акты, в соответствии с которым Днепропетровск э, газу дано право устанавливать подомовые счетчики. Кто отказался там последствия, и кто установил, там есть определенные последствия. Ситуация неоднозначная. Слава Богу, я благодарен жителям города, которые у нас не переворачивали автомобилей нербитровых газа То есть в этом плане наш город как бы показал, что мы, ну, мы же не животные для того, чтобы решать вопросы таким вот образом. Тем не менее, люди возмущены тем, что есть противоречие между желанием людей, которые являются собственниками квартир в многоквартирном доме, а в соответствии с жилищным кодексом. Не притрос, ГАЗ представитель надо считать, что стены домов не являются собственностью этих жителей. Это ошибка, потому что в соответствии с жилищным кодексом со собственником квартир в многоквартирном доме принадлежат не только квартиры, но и все вспомогательные здания, там, поверхности, оборудование, канализация, крыша, подвалы. Вам принадлежить це все на правах сувмісної собственності в деяких містах України. Подібні прецеденти закінчились судами на користь мешканців. Ось декілька прикладів. Автозаводський районний суд міста Кримічуга, 13 февраля 2017 року. Позов задовольнити частково зобов'язати Кременчук Газ здійснити прорахунок обйомів природного газу по квартирі такої то за серпень, вересень, жовтень листопад за нормою споживання 4,4 куба на одну людину. Стягнути спад газ судовий збір 510 грн. гривня. Далі. Кремінчуський суд те саме. Позовні вимоги особо 5 задовольнити визнати неправомірним. І скасувати рішення «Кремінчук-ГАЗ» про встановлення особі 5 фактичного об'єму спожитого природного газу за серпень та вересень 16 року за граничними об'ємами споживання природного газу населення, визначеними у додатку 10 до кодексу, а саме 9,8 м восімь метрів Зобов'язати пад Кремічугаз провести перерахунок норми споживання на одного суду за серпень, вересень. З 9,8 на 4,4 метра кубичних, але у представників Дніпропетровська газу своя правда кажуть, діють в правовому полі. Є закон да обіспечення комерційного чотири газу квартира в частності висотного сектора, який використовує газ для использування. Приготовление пищи, подогрев воды и отопления. Это квартира. Имеется в виду автономное отопление. Там тоже счетчик в высотном секторе предполагается. Мы должны до 1 января с вами до 2018 года все это дело обеспечить. В противном случае отпуск газа и распределение газа без учета недопустим. То есть он подлежит отключению. Дабы это не допустить, было принято решение, естественно, не нами, не нашим это. Столица у нас есть Киев, да? есть НКРЕ, есть НАК Украины, которые приняли, что всеми возможными путями, да, за счет э, поставщиков газа, распределителей газа, то есть операторов ГРМ, сейчас так говорят, оператор газораспределительных мереж, восстановить надомники Раз, и существует параллельная программа по установке счетчиков в каждой отдельной квартире. Мы не являемся распорядителями. Даже пат не являється розпорядниками, деї в якому місці ставити по квартирні щоджки, а де на домники. Це рішення приймається МКРЕ. Сейчас значит по городу Жовтої Води. Ви знаєте, ми ставили індивідуальні щоджки. Кстати, должен заметить, що було дуже много перепясів з осторони населення. Абонентов, верніше, так? Проте частина жовтоводців вже встигли встановити лічильники в квартирах. Як тепер будуть рахувати? Есть, допустим, 100-квартирный дом. 50 там квартир со счетчиками, 50 без счетчиков. Берется показания на домника, берутся показания, показания сбора, осуществляется показания на индивидуальных личинниках. И вот эта вот разница разбивается на количество зарегистрованных осиб в помешканиях. То есть вот тут жалоба была по дому номер 7, да, по-моему. Значит, там, значит, указано, что проживает фактично в доме больше на 30 мешканцев больше, чем зарегистрированный. Но, к сожалению, закон гласит следующее, только по регистрации, то есть по прописке. Мы имеем право насчитывать, вот, распределять эту норму только на количество официально зарегистрированных оси. Тем не менее, в кодексе ГРМ указано, что в случае изменения количества проживающих, площади, отапливаемой, там, не отапливаемой, абонент обязан в течение месяца поставить в известность газовое хозяйство. То есть квартира съемщик. И по логике вещи, если у него проживает там 5 человек, да, то он должен настоять на том, что господа, пропишитесь в квартире, и только после этого я вас пущу туда жить. Тут же еще и другое. Если в квартире никто не живет, все равно мы считаем на одного человека. Такие квартиры в городе Желтые воды есть. Есть отключенные квартиры. Я не буду пока называть адреса, потому что это тема другого разговора, надо еще доказать это дело. Где абонент числится отключенный, а газом пользуется. То есть здесь нельзя сказать однозначно. Но тем не менее есть порядка 7%, из общего количества по области домов, где стоят на где фактичные показания лечильников, навіть меньше, чем нормованы. Але це не про жовті води. Частина будинків, де вже встановили лічильники, отримали платіжки з космічними сумами. Прийшов Карішок мені. Згідно субсидією пільги 75% три чоловіка. Зареєстровано нуль. Прийшло мені 104 куба, 800 гривень. За що? Це куди таку цифру взяв? А у вас автономки немає? Ні кімнатна квартира 37 квадратів. Окрім того, мешканці обурені і тим, що їх не попереджають про встановлення лічильників. Особливо мова йде про ОСББ. По какому праву без решения в сбб даже, предположим, есть СББ, создана организация, они юридическое лицо, без них ничего не делается, это общее собрание только решает, куда, как действовать, кого допустить в этот дом, как обслуживать. Почему даже, вот, допустим, ладно, другие дома уже там нет УСББ, хотя там тоже надо было спр спрашивать согласие содержателя либо э, со собственника По СББ, почему такое неуважение к УСББ? Вот это такой вопрос, простой сейчас, вопрос. Сейчас. Значит, мы пока мы ставим там шкаф, да? и меняем, ну скажем, немножечко конструктив газопровода. Не транзитом идущий, а будем говорить так, пару колен бросаем. Это шкаф, это не узел учета. Значит, ну давайте я закончу. Значит, смотрите. Ставим шкаф. Параллельно с этим все письма ОСББ разосланы. Чтобы не сотрясать воздух, я адреса могу сейчас попытаюсь вам назвать, где просто пишут ну, такие ответы, которые ну, читать долго, слушать Слушать даже неприятно. Дальше мы после этого направляем письма. Напиша... Значит, послушайте меня, пожалуйста. Ну вы же мне дайте слово, пожалуйста. Я что, к вам? На этом промежутке, когда мы ставим этот счетчик, мы пишем письма, УСББ, заключаем договора на то, чтобы можно было снять показания и считать их. Не с одной стороны, а чтобы представитель. Балансовый трещин подтвердил, что показники на лечебнике такие же, как и у нас. Александр, с кем, с кем из ББ заключены договора? Приведите пример, пожалуйста. По казацкой славе есть, да. Казацкая 27 и казацкая 22. И все. И еще есть, которые практически согласны. Сколько? Два, да. Два. Есть проекты, есть все. Мы вызывали полицию, полиция все зафиксировала. Поэтому не нужно рассказывать, что вы предупреждаете жителей. Вы не предупредили. Я председатель ОСББ, Бульвар Свободы, 43. Вы в сентябре приехали, не предупредив жителя о том, что отключается в газ, в дом от газа. Полностью отключили, у людей были включены комфортки, оставались дети одни дома. Никто ничего не знал. Мы узнали уже о том, когда в доме исчез газ. Люди вызвали полицию. Вы не уведомили о том, что вы ставите ящики. Вы не уведомили о том, что вы нарушаете технику безопасности, отключив газ. Не предупреждали. Мы вызывали полицию. Этот факт зафиксирован. Это зафиксировано, понимаете? И мы писали письмо. Вы нарушили закон, не уведомив ОСББ о том, что вы собираетесь использовать наше имущество. Фасад. По закону это наше имущество. Использование общего имущества – это исключительное право собственников ОСББ. Вы сказали, что с ОСББ вы заключаете договора и все разрешения вы получаете, раз договора заключаете. К работе на 8. Пример. Вы приехали, устанавливаете, Лучку. Лучку устанавливаете общедомовой счетчик без предупреждения. Без предупреждения. И жители, естественно, задавая вопросы, где это разрешение, где согласование, в доме ОСББ. Для вас было удивительно, что там создано ОСББ. Люди не платят, потому что это противозаконное начисление 18.3. Лишается субсидий. Дальше идет, понимаете, такая реакция. Конечно, обращаться в суды мы будем. Я имею в виду в э, ОСББ не цвертается, а так как заключены индивидуальные договора, то Каждый поживач должен э, э, обратиться до суду. Решения уже есть, вы были э, озвучены и в -Роке, и в Запорожье, и в Павлограде положительные. Но вы же здесь на месте, если вы говорите, что мы здесь по-человечески э, э, ведем разговор. Почему вы так поступаете? Даже в этом случае говорите неправду. Давайте так осудим. В реалии все жильцы дома дадут согласие на установку на домника. Ну вот и все. Первый вопрос. Это хотелось бы всем узнать э, границы разграничения, где, где чьи трубы, где трубы газа, газовой организации, э, которая поставляет, и где трубы э, ОСББ. Второй вопрос это э, как теоретически, э, если у каждого человека в доме стоит счетчик. И стоит надомные счетчики, они должны совпадать. Если будет несовпадение. И третий вопрос. Не рассматривал ли газовое хозяйство, тот э, вопрос, мой мониторинг того, что, например, в доме не хватает грубых когда там 5-10 счетчиков индивидуальных, и вместо этого установить индивидуальные счетчики, вместо общего домового. Да таких вообще домов нет. Я же вам говорю, что надомные счетчики ставили. На дом... Та я не сумніваюся, що ви знаєте більше, ніж я Я ще разбор натомних січків, которые він планувався не за день за день, понимаєте? За год і може ті умні люди абоненти поставили, це. ну це ж іде фінансування державне, бюджетне. Що ж стосується тих будинків, де немає ОСББ і які знаходяться на балансі БЖРЕО, згоди людей взагалі не питають. Саме бжере уклало угоди з газовиками на встановлення лічильників. Соціальна напруга зростає, і міська влада намагається врегулювати ситуацію таким чином. В течені наступної неділі я предлагаю вам по-хорошому встретитися з кожним представителем дома, де встановлені домовий щучий. Перше встретиться. Протокольно зафиксировать, если это СББ, собрание СББ, если это жители, собрать сколько есть жителей, потому что есть закон про реализацию права співвластных и богатоповерховых будинков. Протокольно зафиксировать все претензии к вам. Это первое. Попытаться в течение следующей недели, после того, как вы это проведете, урегулировать спорный вопрос. А вот порада мешканцам в Днепропетровск газу. Если кто не хочет, то ему надо ставить свой лечильник. Поки місіс не буде бюджетування, скажем, безплатної установки, понимаєте, продовження ось цієї програми именно по жовтим водам, то до 1 января 2018 року абонент не тоді довго поставити його за свій рахунок. Тож жовтоводці мусять самі обирати, як уникнути сплати і за себе, і за сусіда, встановити за власні кошти лічильник в квартирі або ж відстоювати свої права в суді. что теж недешево, та занимает тривалий час.